Аэропорт это не только терминал, да. Знаю, когда ответку хорошую дали, тогда перемирие попроси. Кто там? Патрон или пуля? Стрелковое оружие? Нет. Это да, осколок. На данный час мы находимся в Белеопорту. Продолжим выполнять боевые задания за своим призначением. Минометок а вес постоянно, пулемет причем пулемет прицельно работал. Домой хочеться, крадний. Ну нічого, Україна понад усе. Щоб трохи там, хто там це війну затіяв, щоб він трохи якось в голову дійшла да, зараз. Щоб вгомонилися, да? щоб зрозуміли, що ну, він починається. На даний час ми знаходимося біля порту, продовжуємо виконувати бойові завдання за своїм призначенням. обстрелы происходят постоянно, как и раньше? Так, да, обстрелы тривают каждый день, много раз. На жаль, перемирие, которое на бумаге існує, воно не выполняется. ДНР и ЛНР продолжают использовать тяжкие оружие и порушивать Минские угоды. Конечная точка путешествия на нас из Италии вот по передовым по нескольким, да, вот в вот, конечную точку в Донецкий аэропорт. Вот. передаем торжественно, пацаны хавайте. Весь остыщен. Я стою, курю, говорю, давайте 5 минут покурю, потом выйду уже, пойду к себе. Выхожу, 10 минут тишина была. Выхожу вниз, по мне очередь. Я говорю, под пулеметом еще не падал, упал вот это первый раз от пулемета. Розривною мій Ну, кожен день, дышал. кожен день нічого не міняється, так і стріляють, да? До шодового днів кріпше стали. Росіяння прибуло, тому що снайпери, артилеристи, танкісти не можуть шахтюри так стріляти. Не можуть шахтери так стріляти. Означно російська армія. Щоб трохи там, хто там це війну затіяв, щоб їм трохи якось в голову дійшла змінитися. Щоб вгомонилися, щоб зрозуміли, що до війни... починається. війна починається. Нічого доброго за собою не несе. Розруху хаос, смерть, сльози. мирним якось путем знаходити компроміси. Земля ж велика, людям хватить місця всі. Технології доходять, скорі в космос полетимо. І там може знайдемо щось. І там воювати будуть. Це все одно воювати будуть. Я бачу, що людей ці не доходить. А? <свист> И так каждый раз летит по нам. Пулька чуть не до... Стас... Чуть не долетела. Ну да, стрелять не дают. Просто, я думаю, война такая глупая, стрельба по приказу. Хочешь стрельнуть, видишь, есть цель, целица у него вот, есть. Ну, ты понимаешь, что в него можешь попасть? Запрашиваешь, дайте стрельнуть, там могу поразить врага. Ждем, наблюдаем. Вот это самое больше бесит от наших правительства, то, что дают приказы такие. Ну и в той же час обстрелы по стене, по вашему позиции? Да, каждый день. Ну сколько ржавеет металл? Буквально неделю и ржавеет. А перемирие у нас уже очень давно. А что это такое? Что там? Патрон или пуля, стрелковое оружие? Нет школа ну как конечно выполняем свой долг домой хочется к родным ну ничего украина понадусы украина понадусы на нашу землю Ворог пришел. треба захищати нашу землю. Это наша земля. <звук> Народился я. Был в Донецке, был в Луганске. Крым был. Будем... Отстоивать вот эту Наташенька, я тебя люблю. Єлізарчик, Настя, Артем. Вас очень сильно люблю. Ну и конечно родители. Мама, папа, сестра. Я скучаю за вами. Ну ничего, скоро вернусь. Будет все хорошо подразделение дыка качка Это спасибо волонтерам которые помогают нам которые ну в принципе волонтеры и назвали нас подразделение дыка качка на первую ротацию заезжала их получается накрыли градами и они сюда приехали можно сказать голыми волонтеры привезли им ну одежду все и э, ну, да, форма, да, одягли, да, э, получается, и на боках, вот как у нас на форме, украинский флаг, у них польский флаг, и сепаратисты, да, подумали, что польский спецназ, потому что в Польше есть э, подразделение, ну, спецвойска, называются дикие гуси, ну, а нас назвали дикая качка. Вернее, нас им не выгодно штурмовать, потому что по открытому полю везде подходить. А туда, же, он как раз две посадочки, две зеленочки и подходит. Когда ОБСЕ приезжала к нам? Не, не вчера. А? Позавчера. А то позавчера идти-то было. А, а если не приезжать, стрелять в, в любом выпадку. А? Если их нет, то обстрелы все одно, да? Да, Это да, да? да, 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 да. Вон сегодня с утра чуть-чуть постреляли. Это перемирие отвод всех тяжелых вооружений, так называемых. А по нам Саушка фигачит. Да, тут. Ну и не зря что ты в бронике и в каске у нас тут ходишь. Из-за того, что перемирие. Да. И тут все в брониках. Было перемирие, уже по эти черепашки пластинки не носили, никто тоненьком колонну чуть-чуть пощипали, то есть машина сгорела с вещами. А оно же уже двигалась к зиме все. Ну и волонтеры быстро там в тоненькое и привезли кителя. только польские, с польскими флагами совсем. Плюс позывной Польша, плюс у нас тут были ребята западной Украины, которые на своем диалекте разговаривали так, как он был польский. Плюс вот ПМчик тоже такой вот на поляка похож. Греческий профиль. Я Севастополь. Да, Севастополе тоже. Ты рассказывал, что вы их периодично один одного слухали по рации, намагались так кошмарить польскую мову, да? Да, да, да. Ну, мы знаем, что они нас э, слушали, мы их также замечательно слушали, как оно все творится. И сейчас мы вот сидим, у нас нашей рации ну, 100% прослушивают, даже не 100, на 1000% они прослушивают это все. И там Польша чуть-чуть Пан Майи Раси, ну и чуть-чуть такие были приколы. Плюс еще Гуцул с нами был позывной у него. Он так хорошо шпекал по-польски. Ну и пошло потом сидели в один прекрасный момент и смотрели новости Life News. И тут, оказалось, на нашей территории пригнали немеренное количество польского спецназа, натовский батальон практически. Остатки Да, остатки. Дословно это звучало так. На крайний Спартака в противоатомном убежище из последних сил держатся остатки польского спецназа. И там чуть не устраивается. Ну а ви тут взагалі так любите пошутити, що да? Без жартів взагалі складно було Та ну ну без шуток оно вообще тяжело. Ну ми даний час ми знаходимося біля порту, продовжуємо виконувати бойові завдання за своїм призначенням.